Добрый день! Хочу представить вам угловую дверцу с увеличенной подачей воздуха через коробку для каминов с подовой конструкцией. Это те камины, у которых отсутствуют колосники. Значит, в этой дверце осуществлена подача воздуха в увеличенном количестве. Как это сделано? Значит, воздух подается через коробку на всей ширине дверцы, верхней и нижней части. Верхняя часть подается больше количества воздуха, в нижней чуть меньше. Примерно это 20-30% вниз и около 70-80% наверх. Значит, как это работает? В нижней части дверцы сделана вот такая вот прорезь, в которую подается воздух. На всей ширине есть планка с отверстиями большого диаметра, через которые сюда подается воздух, и вот такой вот планкой направляется на под в зону горения углей. Значит, в верхней части сделана точно такая же прорезь. Сейчас я вам покажу. Вот она. Вот она. Значит, сюда тоже подается воздух в большом объеме и выходит на стекло. Получается своеобразный такой цилиндр закручивающегося воздуха, которого достаточно для того, чтобы камин горел полноценно, качественно и не дымил, не тухнул, вот, и вам доставлял удовольствие при горении. Для таких каминов с колосниковой именно решеткой, если она отсутствует, вернее, колосниковая решетка, то подойдут только такие двери. Если вы возьмете обычную дверь с обычной подачей воздуха, то вам этого воздуха просто-напросто не хватит. Поэтому мы и сделали, в принципе, такую конструкцию, вот, в которой через короба увеличена подача. У нас есть уже обыкновенные прямоугольные двери, арочные, с увеличенной подачей воздуха. Но мы также решили вот сделать дверь с угловой дверцей, вот с угловым вот таким вот стеклом, и сделали через коробку. Можно сделать не только в ее самой широкой части вот такую подачу. Здесь как бы сделано, что в широкой части есть, а в узкой нет. То есть это сделано так, потому что воздух имеет смысл, в принципе, только сюда подавать. Здесь он будет как бы обзора меньше, практически нет. Основная часть, вот это обзорная, это как бы дополнительная. И он будет так более равномерно вот так вот закручиваться. Если добавить еще вот сюда подачу воздуха, то здесь будет завихрение, и вполне возможно, что этот угол будет закапчиваться. Вот. Ну, если дать камину разгореться, хорошо его прогреть, то такой проблемы не будет. Но это же не сразу происходит, поэтому, скажем так, сделано вот таким образом. В общем, я рассказал про дверцу практически все. Делайте правильный выбор. Вот. Обращайтесь в компанию Огневода. Мы сделаем любую дверцу, любого размера, любой конструкции. Всем спасибо, до свидания.